Запись пошла. Вот видите, собаки там лают, кидаются. Они в ноль внимания. Это значит хорошо. Это значит, они меня уважают, лидерство во мне чувствуют и знают, что я вожак. Сказал, не обращать внимания нельзя. Значит, все, они не обращают полностью внимания на них. Это правильно, потому что у них нет агрессии. Но обычно люди, когда проходят, на них человек прошел, те оттуда гавкают, эти отсюда гавкают. Это все, собака вас не уважает, он вас не слушается, и это уже большая проблема. Так что пойдемте, я потом дальше покажу, как правильно надо улицу перейти с собаками.